Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам о растительном сиропе Линкос без сахара, который применяется в составе комплексной терапии воспалительных заболеваний дыхательных путей – фарингит, трахеит, бронхит. В состав сиропа входят такие лекарственные растения, как отхотода сосудистая, солодка голая, перец длинный, алтей лекарственный, иссоп лекарственный, колган большой, фиалка душистая, аносма и кардия. Применять сироп следует взрослым по 10 мл 3-4 раза в день. Длительность применения 5-7 дней. Можно использовать мерный стаканчик. Сироп обладает отхаркивающим действием, муколитическим, противокашлевым, противовоспалительным, антигистаминным, антисептическим действием. Можно применять лицам, страдающим сахарным диабетом.